чище горного снега. Светлее неба должна быть душа моя. Только тогда я приду в силы, чтобы начать подвиг. Тогда только разрешится загадка моего существования. Молва не занимает меня. Я мертв для текущего.
О, если бы появилась такая моль, которая съела бы внезапно все мои марани. Забвение, долгого забвения просит душа. И если бы обо мне в течение долгого времени ни печатно, ни из уст мне не говорил никто ни слова, я бы благодарил судьбу.